Вот, это мы, конечно, все разобьем к приходу. Там внизу, здесь вот это вот все. Два соска вперед, ну, высоту отметим. Единственное, что, чтобы это много места не занимало, потому что они вот сюда близко расположены. Туда их оттянуть. Ну, отводы между дробогибом, это уже как получится. Вот. И не обязательно там мучиться где-то в стяжке. Можно прям над канашкой кухонной, там сантиметров 30 от пола и сантиметров 30 от потолка. Вот. Просто чтобы серединка там была поглубже.